Вкусно во всем! Давайте посетим Африку, ее северо-восточную часть, Эритрею. Небольшое молодое государство с отчетливым итальянским влиянием в культуре. Вот и этот салат под названием Фата является африканской версией панацеллы, но при этом совершенно иной на вкус и совершенно иной в технологии приготовления. Это насыщенные берберийскими нотами, томатным вкусом арабской кухни и африканским подходом в непривычном сочетании различных продуктов. При этом вполне знакомых нам. Вы сможете увидеть весь перечень ингредиентов в конце видео и в описании к нему. Начнем с лука. Пару луковиц, желательно красного лука. Почему красного не знаю, но эритрейцы, бывшие эфиопы, предпочитают красный. Я думаю, он точно слаже нашего. Одну луковицу нарубим кубиками, это для соуса. А вторую порежем полукольцами. Тонко. Это уже будет компонент салата. Далее чеснок зубчика 4. Чеснок любим в любой точке мира. А в кухнях под влиянием итальянской особенно. Нарежем мелко-мелко. Острый перец одна штука я намеренно взял зеленый, чтобы придать цветовой колорит салату. Не догма, а вот какой взять, острый или слегка, решать вам. Эритрейцы любят поострее, хотя так можно и воспылать, если перебрать со остротой. Рекомендую слабо острый. Очистили от сердцевины, перегородок, семечек. Одну половинку мелко нарежем. Вторую оформим потом. Помидоры с полкило, Треть из них тоже отложим в сторонку. Их потом обработаем. А две трети измельчим. На терке с хитростью не использовать шкурку. Если держать ее к руке и надавливать не сильно, мякоть измельчается, а шкурку легко отбросить. Чаще помидоры просто нарезали. Эритрейцы не комплексовали насчет шкурки томатов в соусе. Но ведь так будет и вкуснее и эстетичнее. Пик сковороде. Берем хлеб. Я взял лепешку лаваша, кусок около 150 грамм. И на малом огне обжарю ее до корочки, чтобы внутренний слой хлеба остался мягким. Подойдет любой белый хлеб, желательно с отшелушивающейся корочкой, типа толстой лепешки. Толстый лаваш идеален. И будем готовить соус. На сковороде разогреем масло, подсолнечное. Наконец-то в рецепте рекомендуют именно подсолнечное. В Эритрее наиболее распространено либо подсолнечное, либо кино. Высыпаем лук, нарезанный кубиками, и чеснок, две трети от нарезанного. Треть пойдет затем в салат свежий. Тушим минуты 3-4 на малом огне. Технология приготовления соуса напоминает итальянскую, что объяснимо. Эритрея долгое время была колонией Италии. Потушили, добавим специи. Душистый перец раздавим между двумя ложками, чтобы шарики лопнули. Затем треть столовой ложки зиры, столовая ложка сладкой паприки, треть чайной ложки корицы, пол чайной ложки кардамона, четверть чайной ложки каенского перца. Хотя пропорции вы можете изменить под себя. Перемешаем, чтобы масло впитало запахи и вкусы специй. А затем передало все это соус. Немного подсолим. Добавим измельченные помидоры. Черный перец молотый, не забыть, в треть чайной ложки. Половинку измельченного острого перца. И будем тушить это около 15 минут чтобы соус стал однородным. На малом огне под крышкой. Пока тушится, нарежем оставшуюся половинку острова перца. Тонкими полукольцами. Впрочем, если вы не любите острова, этого можно и не делать, и не добавлять. А оставшиеся два помидора очистим от плодоножки и нарежем произвольными кусочками. В конце в соус добавляем сахар. Пару щедрых щепоток чтобы разница между африканскими и нашими помидорами стала незаметной. Их помидоры настоящие сладкие ягоды. Досолим по вкусу и выключим огонь. И сразу начинаем собирать салат. Нарвем хлеб небольшими кусочками, чтобы было удобно брать вилкой. Хотя в эритрее рвут крупно. Вилки там не везде есть. И секрет этого салата слой хлеба польем еще горячим соусом. Затем снова слой хлеба и снова поливаем соусом. Получилось три слоя. Горячий соус прекрасно проникает вглубь кусочков хлеба. Такой техники приготовления я нигде не встречал, кроме Африки. При этом корочка не даст потерять форму кусочков. Затем слой свежего нарезанного полукольцами лука. Мы его нарезали в начале, полуколечки перца если хотите сделать салат аутентичным и острым. Треть нарубленного свежего чеснока, оставшегося у нас. И помидоры. Чуть украсим. И еще один секрет – йогурт. Три ложки. Без добавок, чем жирнее, тем лучше. Даже со свежим перцем йогурт не даст разгореться огню во рту. Он как дипсоус тут. Стало остро, зачерпнули немного йогурта и весь огонь погасили. Вот такой необычный салат из самой Африки. И острый, и по-восточному ароматный, и необычно приготовленный при этом из самых обычных и знакомых нам продуктов. Удивите гостей, удивите родных и удивитесь сами. Приятно, конечно, потому что это необычно и вкусно. Приятного аппетита! А мы благодарим вас за посещение нашего канала Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.